Друзья, привет! Приветствую вас на канале Чики-Пики, Папа рисует. Сегодня мы с вами будем рисовать будильник. Будильник, который так звонит. Просыпайтесь, вставайте. Вот. Нам для этого рисунка понадобится, как всегда, белый лист бумаги, черный фломастер или простой карандаш и то, чем мы с вами будем это все дело разукрашивать. Цветная пастель, фломастер, карандаши цветные, а может даже краски. Тут уже как ты сам захочешь. Так. Приступим рисовать его просто, как и любой другой рисунок мой. Вот, я думаю, у тебя, как всегда, все получится. Для начала давайте нарисуем круг. Я нарисую будильник, который не будет не ровно стоять, а немножко под углом. Так, хоп, он будет звонить так, и скакать на месте. Рисуем, значит, большой круг. Вот такой вот. Можно, кстати, нарисовать овал. Тоже как вариант. У меня, кстати, овал и получился. Вот раз хотел круг, а получился овал. Ну ничего страшного. Будильники бывают разной формы. Внутри давайте нарисуем еще один на небольшом расстоянии. Вот примерно такое же расстояние отступаем. Делаем еще один такой вот аналогичный. В моем случае это овал. Ну, у тебя может получиться круг, а может еще что. Так, посередине нарисуем. Прежде чем рисовать дальше, давайте сразу ножки нарисуем. Я сказал, он будет скакать. Одна ножка здесь, вторая пусть будет вот здесь. Такие две ножки. Здесь нарисуем посередине точка и две стрелки. Одна стрелка будет смотреть вверх, большая. Вторая вот сюда вот. Сторону, ну пусть будет на цифру 8. Почему на 8? Что в этой части нарисую рот, который будет кричать, который рисуется тоже очень просто. Делаем вот таким вот образом. Такой вот будет необычный рот с языком. Внутри будет язык. Можно нарисовать зубы. Такие вот зубки. Так, отлично. Глаза можно рисовать вот такие вот две линии, как будто он такой сердитый будильник. Вставай, просыпайся, будильник всех будет, да? И, конечно же, давайте нарисуем циферки. Здесь делаем черточку такую и пишем цифру 1 и 2. 1 и 2 вместе получается 12. Здесь вот по бокам, здесь будет цифра 3, здесь цифра 6, а вот здесь вот сбоку цифра 9. Но мы забыли еще цифру, да? То есть вот это, по идее, цифра 1. Точнее, не 12, что я говорю, 1. 1 у нас немножко в стороне получается. 1 у нас, здесь делаем линию, вторую пишем 1. 2, 3, еще две черточки, 4, 5, делаем еще 2, 6, 7, здесь 8, после 9 еще делаем 2 черточки, это будет у нас 10 и 11, вот так вот наверху. Наверху делаем такую вот линию, точнее две коротеньких линии и шляпка. Это шляпа нашего будильника. То есть, когда он звонит, так ты на него нажимаешь, на эту кнопочку, и он перестает звенеть. Конечно же, давайте нарисуем колокольчики. Колокольчики, благодаря которым и получается этот звон. Мы тоже две линии сделали, и наверху как шляпа у гриба. Делаем такие вот два полукруга рисуем с пипками. Вот. Будет звенеть, чтобы показать, что звенит, такие две линии по бокам делаем здесь и вот здесь. И то, что это будильник, тоже то, что он скачет, можно тоже так. Так, вот раз, и здесь. Вот.
Так, давайте нарисуем еще одну, только поменьше. Такую стрелочку, да? 8 часов. Так, ну, прикольно. Мне нравится, как у нас получается будильник. Интересно, какой он будет, когда мы его разукрасим. Давайте разукрасим, посмотрим, что получится в цвете. Кстати, цвета ты можешь выбирать на свое усмотрение, какие хочешь. Я буду использовать мой любимый красный цвет, желтый возьму, немножко синего добавлю и немножко розового. Посмотрим, что получится. Приступим. Друзья, будильник наш готов. Такой веселый, классный будильник. Просыпайся, просыпайся, он кричит. Прикольно получился, мне очень нравится. Да, если такой будильник меня будет будить с утра, я точно проснусь. Вот, если тебе понравилось его со мной рисовать, обязательно ставь лайк под этим видео, не скупись на лайки. И обязательно подпишись на мой канал, чтобы не пропустить новые классные видосы. Видеоуроки. На этом все. Классного всем настроения, отличных рисунков. До встречи в новых видео. Пока-пока.